Сьогодні покажу як замінити повітряний фільтр на 1.4 бензин Volkswagen. Перший інструмент для ніяких хомута. Знімаємо Один хомут. Так, зняли один. Інший хомут знаходиться ось тут, трошки такому незручному місці. сняла я. Снимаем эту трубку. И сам корпус поветренного фильтра крепится. Вот тут. В принципе, все готово. Потом, что делаем дальше? На корпусе фильтра по его. И два болта. Средствовой отверткой. Откручиваем их. Так, один. Другой. Вместилось трошки в тенечек, бо жарко на улице. Короче, тут есть такие зажимы, которые мы открываем. Такие плохо открываются, Фольцваген понапридумывал. Раньше было зручно, там 4 болта Витку тыл, И фильтр достал Ну короче, это выглядит так Сняли Старый в сторону и Открываем в новенький купил такой оригинальный В принципе ставлю Вотненько Ну и закрываем крышкой Назад Все готово Один Другий До речи. Фильтр кофе 14 евро Заказан на Амазоне ну, и дешевшая была пропозиция 16 евро на автобус стоило так в принципе все закручено смотрим все спочатку сначала крепление смотрим что попало в пазы я с... трубочку делаю чтобы она не мешала трубочка на носите дивилась да стало, спечатку лицей креплю, на такие дверь больше для установки. Так, стало, прямо чуть состава. Не было надо этот 500 воздуха состава чудово. Татарстан Став, еще разочек ставим на место, проверяем, все крепится, все прекрасно. Все, 10 евро закономило, а у нас заработано.